Ну вот, выехал сегодня на природу. Пасха, ничего делать нельзя. Так думаю, съезжу, а то фотографии уже есть подснежнику, а я не видел. Так вот, накопаю, дома посажу. Такая площадь, нехай на пасеке растут. Ну и попал рай. Покажу и вам, как у нас растут подснежники. Но это называют белые курослепы, а не подснежники. Мне, по-моему, говорили, точно не знаю я, а вот эти синие, по-моему, говорили мне, вот они называются подснежники. Вот они синенькие, но их мало. Надо будет выкопать их несколько штук. Вот они есть, встречаются. Вот они синие, отличаются. Конечно, ну белый, я ж не дальтоник. Не дальтоник. Встречаются, но маловато их. Это тут Колышанькова орешник. А так я где-то в Заполье, там орешник есть, так там хорошие плантации. И вон сколько подснежнику. О, он идет. Ой-ой-ой-ой. Все бело. Орешник стоит, вон. Еще не зазеленел. Ничего, а одни подснежники. О, вам. И я хоть, ой, запахом. Ой, природа, не то что городские. Сидят. Что ты подснежники увидишь? А тут вон даже... О, полежать можно в подснежниках, о, обалдеть, природа. Ну, не что птушек не слышно. Ничего птушек не слышно. О, хорошо. Да, пахнут, ё-мо, значит, коронавирусом не заболел, хорошо. Запахи определяю. Ну ладно, пойду похожу. Дальше.